Те среди древних, кто искусно управлял Поднебесной, умели безошибочно определить соотношение сил в мире и понимали чувства владетельных князей. Если не уметь определить соотношение сил, нельзя понять, кто силен, а кто слаб, что важно, а что нет. Кто не может понять чувства других, не способен распознать тайные пружины перемен и превращений. Как же определить соотношение сил? А вот как. Узнай, велики или малы владения противника, много ли у него людей, какими богатствами он располагает, много ли у него провианта и в чем у него есть нужда, а что имеется в избытке. Разведай, какова местность в его владениях и где удобно пройти войскам, а где может ждать опасность. Определи, где у него сильные позиции и где уязвимые места. Выясни, кто в отношениях господина и подданного у него возвышен, а кто унижен, кто из его полководцев искусен, а кто бездарен, кто из его советников мудр, а кто глуп. Наблюдай за переменами погоды, дабы знать, когда условия благоприятны для того, чтобы выступить в поход, а когда нет. Установи, с кем из владетельных князей он ладит, а с кем в ссоре. Следи за настроением народа, что для народа хорошо и что для него плохо, за что народ любит власть и за что ненавидит ее, кого из смутьянов можно замирить, а кто не заключит мира. Если узнать все это, можно сказать, что ты смог определить соотношение сил. Проницательность же заключается в том, чтобы в мгновение великой радости человека примечать его заветные желания, ибо в его желаниях раскрываются его чувства. Когда же с ним случится беда, примечай, чего он более всего боится, ибо в его страхах тоже проявляются его сокровенные чувства. В переменах настроения человека не могут не раскрываться его чувства и желания. Если же, дабы будучи в крайнем волнении, человек не раскрывает своих чувств, не следует ни о чем у него допытываться. Тут лучше всего переменить тему и расспросить его подробнее о том, что его больше всего интересует. Так можно определить, чего он желает более всего. Вообще говоря, чувства, обуревающие человека внутри, проявляются у него на лице, а потому необходимо уметь по выражению лица догадываться о его тайных переживаниях. Вот это и называется измерять глубину и прощупывать чувства. Итак, тот, кому вверено управление государством, должен определять соотношение сил, а тот, кто дает советы государю, должен проникать в его чувства. Все расчеты и планы советника должны проистекать из его знания чувств других. Благодаря этому искусству можно стать знатным или сделать кого-то презренным. Кого-то можно возвысить, а кого-то принизить. Можно принести себе выгоду и причинить другому вред. Можно добиться для себя большого успеха и подвести другого к поражению. Все эти приемы проистекают из одного принципа. Если даже кто-то сведущ в пути древних царей и в науках великих мудрецов, но не владеет секретом постижения сокровенных чувств, он не сможет разгадать намерения того, кто умеет хорошо их скрывать. Сие есть основа всякой стратегии и закон всякого убеждения. Люди обычно не умеют предвидеть события, которые случаются вокруг них. Заблаговременно же приготовиться к тому, что должно случиться, дело самое трудное. Вот почему говорят, искусство проницательности применить всего сложнее. Это значит,
что нужно строить расчеты и планы в зависимости от обстоятельств. А посему взгляни хотя бы на роящуюся в воздухе мошкару. Даже ей свойственно стремление иметь выгоду и избежать вреда. Понимая это, можно успешно справиться со всяким делом, но для этого нужно прежде всего постигать исток всякого дела, каковой есть импульс внутренней силы всего живого. Владеющие секретом проницательности облекают эту силу в красивые слова и составляют из них изящные сочинения, а потом на их основании судят. Вы прослушали фрагмент из трактата Гуйгу Ци, входящий в собрание Тайного канона Китая. Перевод Владимир Малявин.